Спасибо, что приняли. Наши спортсмены. Рядом с ним едет а, достаточно молодой по возрасту, но не менее опытный спортсмен Денис. Встречайте Дениса. Денис за два года создал такой прорыв в своих выступлениях, что сейчас он выступает в паре с лучшим стендрайдером Украины. Это с Андреем Головня, он вот же Мишаня. Происхождение его никнейма вы сможете узнать в интернете, понять вообще, что происходит. У них стандрайдер, где можно на их личных страничках ВКонтакте, в Фейсбуке. Итак, хочу вам проанонсировать этот вид спорта. Итак, ваша авация, Полтава. Первое экстремальное адреналиновое шоу, которое проходит на площадке сегодня. Ваши аплодисменты Андрей Головня и Денис. конечно, пообхаживать своего клиента. Клиента может быть какой-то знакомый, а где красиво снятый, один из моих любимых. Вот у нас сейчас на бетоне выступает Андрей Головня, Мишаня и Денис. Итак, они выполняли только что связку, но ну, так, сочетание двух трюков. Это цирклы, еще и в положении стоя на сиденье. Достаточно сложный трюк. Итак, сейчас важное выступление. Ваши аплодисменты они не слышали. Итак, желание действовать как-то не прямо облоком а возникло еще со времен царя городного. Вот как только в машинах появилась достаточная мощность для того, чтобы сносить куда-то ее в сторону, люди уже пытались это делать. Илья я секундочку, Посмотрите, пожалуйста, все прямо. Вот что люди творят? Он попросили. Что не ходить. Ну уже же пушечное мясо, через коляской. Давайте. Через я думаю, нужно кого-то поставить, маршалов каких-то в каких дальнюю зону туда, чтобы они все-таки это дело контролировали. Но я пока продолжаю. Итак, для того, чтобы ездить потом, в общем-то, вы знаете... Девушка, что по этому поводу? Скажите, пожалуйста. Ваши мысли, какие я уже Смотрите, что они вытворят. <звы> Подобные элементы, вот, которые исполняют ребята, требуют почти ежедневные древние. Древ. Практически разговоры на месте. Опять-таки, видите, заднее колесо находится в лучше передними тормозами. Придерживается переднее колесо, что помогает вот так Я вам скажу, что у нас в Киеве на чайке я практически каждую неделю на за да, тренировками эти крепят. Это очень сложный, кропотливый труд, вот так вот ездить. Постоянно нужно держать баланс. Обратите внимание, здесь идет речь не просто о удержании равновесия. Подготовьте меня! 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 Подготовьте меня!

неудачи. Аплодисменты Денису! Вилли! Хорошее такое передергивание на мотоцикле. Он чувствует байк. Это Вилли в позиции на сидушечке. Сейчас вот будет циркл. Нет, не циркл. Это такая какая-то переходик у него. Красные дрифты, отсечка, стопи с поворотом на 90 вот когда тормозишь, еще поворачиваешь носик это еще угол, это очень круто в супе добавляют дипты блок вот заднего колеса бетон в стыке опа это прекрасный переход, реально я даже замкнулся. Прекрасный перепрыг, это все акробатика, ребята. И каждый из вас перепрыгнет со стола на стул, а тут, когда все это едет, перепрыгнет. Можем постараться и превысить собственную черту такого страха. Адреналин э, Фест сегодня предоставил нам не только чудную площадку, не только чудное настроение и солнце Полтавщины, но еще и, конечно же, великолепная право нас поставка радио адреналина наших спортсменов. Поверьте, все люди, которые здесь выйдут на этот бетон, это адреналиноманы. Это люди, которые больны адреналиновой болезнью. Безусловно, существуют стимуляторы. Это Red Bull, прекрасный выброс адреналина, стимулирующий на спорт и активное время. Супер! Вы знаете, я вот хочу рассказать про трюк. Не могу мне соврать стандрайдеры, проезд на баке, один из простейших трюков. Станд вообще культуре, но самый зрительный эффект. Ваши аплодисменты деньги. Ребята, Болтава, что вы такие скудные? я знаю, жарко, но вы все в панамках. Давайте овации. Вот это циркули пошли. С переходом, вот он танцует на мотоцикле, с сидушечки ходит. Танцы такие, я же говорю вам, стандрайтинг это все равно, что танго. Танго вдвоем, танго машины и человека. Большого человеческого гения и огромного потенциала железа, на котором он есть. Спортсмены долго привыкают к своей технике, они очень ее любят, с трудом пересаживаются на что-то новое. Я знаю, что спортсмен, но кривая бетонная плита дает о себе знать. Работа на суде. Бросай его, все. Что там за временем? Грубая ошибка, к сожалению, хотя прекрасное выступление, но помните, это квалификация, так что все еще впереди. У человека остается считанные секунды, да? Того все, молодец давай нам какой-то полна еще аплодисменты ребята дивлянием парень занимается всего вот какой-то год это второй сезон я бы так сказал у парня и прекрасные результаты 16 вот. тысяч оборотов 600 кубических сантиметров в районе 140 лошадиных сил если мне не ошибаюсь память Итак, вот начинается выступление. Это Вилли в позиции на сидушечке. Начинаются всевозможные, я так понимаю, комбо, переходы, акробатика. Обратите внимание, колесо накачено, вот, давление подпирается и под покрытие. Одна атмосфера всего-навсего для того, чтобы зацеп был великолепный. То есть у него сейчас, конечно, оно подпущено для зацепа. Ошибка неприятная. Казань, при том потеря динамики. То есть человек перестал катить. Самое страшное. Немедленно катить, а просто перестал. Давайте поддержим адреналин. С сегодня вашими анимациями. Спасибо организаторам за этот чудный день, за праздник адреналина. Название идеально соответствует. Просто великолепно соответствует. Происходящее здесь. здесь. действительно площадка адреналина. Хотя мне кажется, что здесь еще огромный плюс добавляет аэродром. Вы представляете, что такое взлет и посадка огромной железной машины? Это реально куча адреналина. И у тех, кто сидит в самолете, и у тех, кто здесь находится внизу на аэродроме. Поэтому это место пропитано адреналином, и выбор, конечно, не случайный. Вам нравится Полтава? Вам нравится адреналин ТС? Давайте, ну что устали, конечно. Итак, стопи было. Значит, в принципе, у этого спортсмена подготовка существует. То, что нужно этому спортсмену, безусловно, это грациозность, связка трюков и ощущение легкости от его выступления. Но напомню вам, что не все сразу становились гиперпрофессионалами. Акробатика пошла, овации, напоминаю вам, эффектно очень с точки зрения рейтинга этого такого очковой квалификации, это где-то из десятибалльной шкалы на двоечку, в плане два очка за этот трюк, неплохо сделано лично. А, э э э э э время, да, уже, по-моему? Это было время. Угу. По времени, кошмар. Я хотел его подыграть, чтобы это не считалось. Глохнет мотоцикл. Я не могу понять, как ваше мнение? Это зацеп из-за зацепа? Нервный. Не нервируйся. Знаешь, как муля, не нервируй меня. Отличный циркуль, аплодисменты. Красиво. Большой угол. Время, все, спасибо. Obrigado. got

<связать> <Так оно. связать> нормально все, это да нормально все. Она сейчас поет. сейчас... Сейчас, <связать> Сейчас могу, надо... Да, у тебя выйдет, но ты безопасность. то нападешь... Без Мужик, это ты решит, там-то вода будет. Я я снимаю,

thank Надо делать если ваш парень не выиграет брать бутылку вместе с ним обливаться мокрые майки шампанское поцелуй радость итак я предоставляю слово замолкаю спасибо вам от нас за столь прекрасное мероприятие за чудную погоду за болтаву за всех ребят я прошу или так высказываю огромную благодарность они ваши ну, самое главное, блин, колом не получил. Всем понравилось. Да! <laughs> Ребята, огромное спасибо, что открыли наш еще одну страничку в нашем фестивале. Это в этом году был новый такой наш этап. Всем понравилось, организаторам, зрителям. Я думаю, что мы будем наращивать и увеличивать ваше наступление. Вы будете очень довольны. Соответственно, и мы будем получать и зрители, и как организаторы будем получать моральное от вас удовольствие. И наблюдать, как вы будете расти вместе с нами. Сейчас еще хочу сказать вам, у нас есть э, именинник, который на самом деле не признался он с утра об этом. Я об этом узнал буквально недавно. Давайте поздравим этого человека, который целый день нам объяснял, что такое стан мы вас поздравляем, молодой человек. Вот он, ребята. Желаем Желаем Красивых мероприятий. Но, главное здоровье, чтобы было это место проводить. Это все. Спасибо. А теперь передаю ему для награждения, передаю ему микрофон. Итак, вы не уходите, поскольку из ваших круг будет, наверное, получить приз. Лучше всего. Итак... Ну, почерк твой, иди сюда. В школе двойка. Волевод номер девять. Ребята, поздравляем его, что у нас девятое место. Восьмое место. Абрамович. Абрамович, не Абрамович. Мы надеемся, что букву изменит. Седьмое. Соколовский. Шестое, Жук. Пятое. Михно. Четвертое. Серега Алушта. Третье. Руслан. Третье место. Третье место. Хильницкий. Поздравляю. Третье место. Слава место. Слава Третье место. Но главное, помни, и на подиум. из рук человека, который нас всех, всех пригрел. Получи этот четный приз. Действительно красивые призы, красивые чаши. Что-то я не разберу, что за фамилия номер один. Фамилия какая-то плохо читается здесь. Житомирский парень? Ой, из Житомира еще, руку поднимите. И спортсменов, райдеров. Стой, номер. Да не рисуйся, мы знаем, что ты Денег прошу на твой первый, я так понимаю, может, я что-то пропустил. Первый, первый пьедестал. Именно в больших мотоциклах. Ваша овации, ребята. Это реально первое место у этого спортсмена в серьезных мотоциклах, в скутерах. В кольцевом в фон, как он занимал первые места неоднократно. Стал до следующих встреч на наших мероприятиях. Спасибо, Адреналин Тест 2013. Итак, крайний месседж из моих уст сегодня. Здесь сейчас пройдет награждение по тюнингу автомобильному и автозвуку. И также сегодня здесь пройдет концерт. Дала концерт, который будет здесь на площадке. Всех запустят вот сюда, в середину. И мы сможем насладиться...